Не шаурму, а я сказала, Доня с шаурмой. На прошлом эфире меня мудро ограничил. Да, я сказала, извини, пожалуйста, я сказала, чтобы тебя не больше не ограничили. У меня больше нет модераторов почти. У меня осталось два модератора. Ну, по сути, которые сидят. Все остальное это там сестренка и... Да я был серьезно? Так вот. Так, мы же на себе построимся. Хорошо. Ой, какой привет, Сан. Какой привет, Сан. По-моему, нет. А, да? Серьезно? Если в платье пойду по дороге, нормально? Ну, то есть вдоль дороги. Или лучше пойти в другом. В парк, в платье. Да ладно, пришел. Всех подряд делал, случайно вдруг. Снег летит, как чистая. Улыбнусь, и снег растает, потому что я влюблен. Дни мои легкие, беспечные, судьба ко мне сердечна, потому что я влюблен. Хоть как кажется горою, ручеек большой рекою, потому что я влюблен. Дни поляна в маках красных весела, как детский праздник, потому что я влюблен. Солнышко не пишет, нет. Не придется летом осень, конь меня с седла не сбросит, потому что я влюблен. Не сгорю в огне кромешном, не пойду ко дну, конечно, потому что я влюблен. Не иду к тебе, лечу я под собою ног, не чуя, потому что я влюблен. Жесткая воздуха. И мать не словно росы, не старый способ, потому что я влюблен. Сделал теперь на двух, это можно. Кстати, 2 же июня будет второй этот драг, второй этап, Олега Масова. Потому что недавно был дрифт 26 мая, второй этап, и 2 июня, по-моему, драг, второй этап. Такая красивая, спасибо большое, да. Очень хочу туда поехать, вот очень хочу, но не знаю. Поеду или нет? Не хочу одна. Не хочу одна ехать туда, честно. Хочу с подругами, а подруги мне не хотят. Не могут. Снег летит, как теща стая. Улыбнусь, и снег растает, потому что я влюблен. И мои легкие беспечные, судьба ко мне сердечна, потому что я влюблен. Кажется горою, ручеек большой рекою, потому что я влюблен. Офигеть, все красиво, спасибо большое. И машине любите гонять? Да. Весела, как детский праздник, потому что я влюблен. Так, я в команде пилотов БМВ, обслуживание электрооборудования. Ого. Макияж можете снять? Как люблю таких. А, экстрим, да хорошо. Ну, когда как? Чик-чик сладкий. Это балайчик. Ой, сладкий, хорошенький такой. Тоже телескопик экстра блэк. Дай мне руку. Уго, спасибо большое.
отец приехал с мамой. Хорошо, давайте. У всех свой макияж, но не хочет делить им. На сайте Скорта и ВК она есть. Да, еще в первых строчках. Я купила, чтобы сразу это... Сразу было видно. Хуга, спасибо большое. Да, я видел себя. Ты же мой сладкий. Ты же мой хороший. Ты же моя лапочка. Теперь со мной надо будет всех блокировать. Так. Привет, привет. Тупо на цвете. Течение с мамой русская. У меня сегодня день рождения. Поздравляю, моя красотка. Спасибо большое. Где делала брови, их не делала. В твою любовь хочу поверить. Встречаться с тобой закат. Встречаться с тобой рассвет. Но в тебе ты есть. Ну вы или хочу, no, thank you. Доверить, поверить, ага. Я про эту царапину. Какую царапину? А, про шрам? Покажи фон. А что? Вон там холл красивый. Я знаю, в совершенстве только русский. Такая здравая песня. Фокус какой. Ислам, я же сейчас покажу. Это да, квартира. Мне твою любовь хочу поверить. Встречаться с тобой закат. Встречаться с тобой рассвет. Любовь тебе ты. А, вы знаете чеченский? Я его понимаю, но отвечать пока не могу. Я все у меня в процессе. Тупо на цвете, здесь чеченец, мама русская. Довольно останешься после него. Ты меня выводишь на эмоции. Не надо, Ислам. А, мне 19. Нет, мне 19. Исполнилось 28 мая. Только 19 исполнилось.